Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Генпрокуратура направила в суд уголовное дело по обвинению бывших сотрудников Управления уголовного розыска МВД в превышении должностных полномочий с применением насилия. Абхазские военнослужащие готовятся к старту армейских международных игр Арми-2022, которые пройдут с 13 по 27 августа на территории 12 государств. О плюсах и минусах отдыха в стране души, пожеланиях к сервису и общих впечатлениях мы поговорили с гостями столицы. Вопросы энергетического и социально-экономического развития республики обсудил президент Аслан Бжанин на совещании с участием вице-президента Бадры Гунба, премьер-министра Александра Анкваб, заместителя руководителя администрации президента Зураба Каджая, вице-премьера, министра экономики Кристины Узган и министра по налогам и сборам Джансуха Намба. Как сообщает пресс-служба главы государства, в частности, участники совещания обсудили проект соглашения между правительствами Абхазии и России об осуществлении российскими юридическими лицами инвестиционных проектов на территории Республики Абхазия. Аслан Бжанин поручил членам правительства основательно проработать с российской стороной проект данного документа. Следственное управление Генеральной прокуратуры направило в Сухумский городской суд для рассмотрения по существу уголовное дело по обвинению бывших сотрудников Управления уголовного розыска МВД Бадри Джикерба и Аслана Чейди в превышении должностных полномочий с применением насилия в отношении подозреваемого Попава Нукзара Зурабовича и в отношении административно арестованного Тарба Анзора Валиковича, повлекшая смерть последнего. Также в суд направлено уголовное дело по обвинению начальника отдела по раскрытию преступлений против собственности Управления уголовного розыска МВД Адгура Аутлева и старшего оперуполномоченного того же отдела Виталия Кулова. Об этом сообщает пресс-служба Генпрокуратуры. Напомним, ранее кассационная коллегия Верховного суда отменила оправдательный приговор, вынесенный 10 ноября 2020 года судьей Сухумского городского суда Кварчи. Уголовное дело было возвращено прокурору для переквалификации действий обвиняемых Джикерба и Чейди на более тяжкие преступления в связи с изложенными в процессуальных решениях органов предварительного расследования фактических обстоятельств. Сотрудниками Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД совместно с СОБР и сотрудниками Департамента по техническому и энергетическому надзору госстандарта в селе Акуасское Чемчирского района обнаружено и изъято 44 аппарата по добыче криптовалют. Об этом сообщается на сайте МВД. Незаконно действующая майнинг-ферма размещалась на территории приусадебного участка Астамура-Цулуки. За незаконное подключение к электросети и использование электроэнергии для осуществления добычи криптовалют в отношении Цулуки составлен административный протокол. Изъятые аппараты направлены в ответственное хранение в специализированный склад. 13 августа стартуют армейские международные игры 2022 года. В этом году они пройдут на территории 12 государств. В играх уже по сложившейся традиции принимает участие команда из Абхазии. Всего будет проведено 36 конкурсов. Наши военнослужащие примут участие в 7, в тех, которые пройдут в России и Венесуэле. В 2022 году творческий состав сборной страны впервые примет участие в международном конкурсе творческих коллективов «Армия культуры», а на этапе «Выставочная деятельность» команда Абхазии представит выставку на тему культуры и традиций страны. Наши военнослужащие уже приступили к подготовке к конкурсу «Танковый биатлон». Абхазия будет выступать во 2-м дивизионе вместе с Южной Осетией, Сирией, Таджикистаном, Ираном, Зимбабве, Лаосом, Мали и Мьянмой. Также готовятся к старту участники конкурса «Эльбрусское кольцо». Специальный рывок и снайперский рубеж. В ходе 3 этапов Эльбрусского кольца военным альпинистам предстоит выполнить ряд специальных задач по скалолазанию, преодолению горной полосы препятствий, стрельбе в горах в составе группы, наведению навесной переправы, ориентированию, преодолению ледового участка. Завершится конкурс испытанием на силу воли и выносливости скоростным забегом на высоту 5642 метра к вершине Эльбруса. На данный момент все участники с того момента, как прибыли на места проведения соревнований, занимаются усиленной тренировкой. Согласно жеребьевке, наши танкисты
будут соревноваться на синих танках. Как только танкисты наши получили танки, они сразу же приступили к изучению его технического состояния. Танки исправны. Касаемо других команд, например, снайперский рубеж, эта команда также занимается усиленно в предгорьях и в горных районах Эльбруса, Кабардино-Балкарии. Исходя из полученной оттуда информации, уже есть отличившиеся ребята, выполняют положенные нормативы. По специальному рывку также в ходе проведения тренировок есть отличившиеся уже, есть результаты, исходя из которых, если на конкурсах также будут ребята показывать такие же результаты, то есть большая вероятность того, что занимаем призовые места. В МЧС Абхазии состоялась встреча министра по чрезвычайным ситуациям Львом Квицине с чрезвычайным и полномочным послом России в Абхазии Михаилом Шургалиным. Было отмечено, что взаимодействие между спасательными ведомствами России и Абхазии находится на высоком уровне и динамично развивается, что в свою очередь полностью соответствует духу и букве подписанных между двумя странами договора и соглашений. Михаил Шургалин подчеркнул особую значимость гуманитарной миссии, с которой абхазские спасатели не раз прибывали в Донецкую и Луганскую народные республики. На встрече были обсуждены и другие вопросы, вызывающие взаимный интерес. В республике наблюдается увеличение случаев заболеваемости коронавирусной инфекцией. В связи с этим в Сухумском районе и городе Сухум изменилась маршрутизация стационарных пациентов. Если раньше больных с COVID-19 принимали на лечение в Сухумской инфекционной больнице, то сейчас пациенты перенаправляются в Гудаутскую районную ЦРБ. Об этом в интервью нашей программе рассказала член оперативного штаба по защите населения от коронавирусной инфекции Алиса Матуа. Во всех районах, за исключением Сухумского района и города Сухум, все осталось приблизительно, все происходит по той же схеме, как и раньше, за исключением того, что пациенты, нуждающиеся в госпитализации, не остаются в стационарах района, а сразу переводятся в Гудаутский ковид-госпиталь. Что касается Сухума, значит, маршрутизация пациентов немножко изменилась. Если раньше инфекционная больница города Сухум была основной больницей для приема пациентов с коронавирусной инфекцией, то на сегодняшний день все пациенты, нуждающиеся в госпитализации, отправляются в Гудаутский ковид-госпиталь, а Сухумская инфекционная больница перенаправлена на другие инфекционные патологии, в частности на ротавирусную инфекцию. При этом пациенты тестируются на коронавирусную инфекцию при инфекционной больнице, как и прежде, с 9 до 11. И также пациенты, нуждающиеся в капельных инфузиях, круглые сутки, такую помощь ему могут оказать в инфекционной больнице города Сухум. Пациенты могут получить такую помощь при Синопской поликлинике с 9 до 3. Мы возобновили работу мобильной бригады по взятию мазков для ПЦР-исследования. Что касается детского населения, то и тестирование, и консультацию родители для своих детей могут получить при детской поликлинике города Сухум с 9 до 6, с 6 до утра. Такую консультацию и соответствующую помощь можно получить при детской Сухумской больнице. По взрослому населению консультация пациентов с коронавирусной инфекцией осуществляется при Сухумской поликлинике с 9 до 6. После 6 и в течение дня участковые врачи, врачи амбулаторного звена также связываются со своими ковид-позитивными пациентами. Значит, на сегодняшний день в Абхазии циркулирует штамм омикрон, и течение заболевания в целом легкое. Также просьба не заниматься самолечением, а придерживаться рекомендаций врача. В связи с обращением ряда общественных деятелей с просьбой организовать диалог между властью и обществом, Общественная палата заявляет о готовности организовать на своей площадке диалог, целью которого является достижение общественного согласия по всем вопросам, волнующим общество. Призываем политические партии, общественные организации принять активное участие в этом диалоге. Общественная палата, как и прежде, готова содействовать достижению общественного согласия, отмечается в заявлении секретаря Общественной палаты Гули Кичпа.
Сферу туризма в современной Абхазии вполне заслуженно и справедливо называют локомотивом экономики республики. Традиционно пик курортного сезона приходится на конец лета. Каждый год именно в последние жаркие месяцы, по данным многочисленных туроператоров, спрос на бронирование вырастает в несколько раз. О плюсах и минусах отдыха в стране души, пожеланиях к сервису и общих впечатлениях мы поговорили с гостями нашей столицы. Репортаж Рады Чачава. Из года в год летом Абхазия принимает сотни тысяч гостей. В 2021 году был достигнут самый высокий за все послевоенные десятилетия показатель – 1,5 миллиона туристов. В этом году, еще в преддверии начала туристического сезона, эксперты предсказывали самый высокий, пожалуй, даже ажиотажный спрос. И, очевидно, не прогадали. Благодаря развитию туристической инфраструктуры отдых в Абхазии становится все более разнообразным. Каждый может найти что-то по душе. Плюсы то, что здесь песочек, очень хороший вход, народу не так много. Мне кажется, в Гагре там еще больше людей. Здесь чисто, ухожено, лежаки есть, берег хороший. В целом, не знаю, здесь только плюсы пока. Минусов не увидели. Мы первый раз приехали в Абхазию. Нам посоветовали знакомые, сказали, здесь очень природа красивая, и люди, и море. И нам очень понравилась инфраструктура, все близко, мы как раз живем в центре. И вода вкусная у вас мы попробовали, и люди очень доброжелательные, теплые. Только плюсы, мне кажется, минусов нету, да, все. Пляж, песочек, камень, обстановка, все тихо, спокойно. Мы остались на съемной квартире. Бюджет не намного бюджетней. 2500 рублей стоит квартира. Дешевле, чем в России. Раза в 1,5, да. Были 4 дня в Адлере. Кошмар. Поэтому, так. Моко-пляж, по мнению многих посетителей, идеальное место для отдыха. Развитая инфраструктура и, конечно же, отсутствие гальки подходит для комфортного времяпровождения у моря в жаркие солнечные дни. Пологое дно прекрасно подходит для детского отдыха. Вход на территорию пляжа бесплатный, но аренда шезлонга и зонтиков за отдельную плату. Плюсы, что все чисто достаточно, ухожено. А минус, что цена, мне кажется, дороговато до зонтики. Там 600 рублей. Мне кажется, рублей 300 это было бы, наверное, оптимально для туристической зоны. В этом году на набережной Махаджиров открылся Гранд-отель. В современном и комфортном отеле есть все, что необходимо для отдыха. Бассейн, услуги бара, кафе, просторные номера, Wi-Fi. Жилой фонд отеля – 6-этажный корпус и 8 четырехместных бунгало. Всего 40 номеров. По словам администрации, все номера на данный момент заняты. Спрос однозначно высок, и номера бронируются уже на сентябрь. Цена за номер в Гранд-отеле стартует от 5000 рублей за ночь за стандартный номер на двоих. Комплексный завтрак включен в стоимость. Нам хотелось какой-то такой необычный отель. И когда мы посмотрели проспекты, решили, что он очень необычный. Решили посмотреть воочию, действительно ли это так. Первое впечатление очень хорошее. Ребенок с нами приехала. Она вообще сказала, я попала в сказку. Так что все хорошо. И плюс ко всему, у вас такая шикарная программа на воде. Это очень здорово. Я думаю, что, конечно, если бы было и, допустим, обеды, ужины, наверное, было бы удобнее. Еще со времен СССР местом притяжения туристов является санаторий МВО, расположенный в центре города. МВО – это целый курортный городок, на территории которого находится 2 корпуса на 36 номеров и высотный корпус «Бриз», в котором более 100 номеров. Жилой фонд санатория составляют номера категории люкс, полулюкс, стандарт и эконом. Питание гостей осуществляется 3 раза в день в столовой. Ценообразование очень демократичное. Цены за номера от 1500 рублей. Однако, по мнению некоторых гостей, условия в санатории подойдут далеко не всем. Бронировали через интернет. Условия немножко не совпадают с тем, что описано. Номера по рекламе, выглядело все гораздо приличнее, скажем, да, а номера желают лучшего. То есть номера, конечно, здесь такие не очень. Кстати, покушать здесь тоже очень не очень, скажем так, да. По сути, мы кушать практически не ходим. Соответственно, цене. То есть мы, в принципе, думали получше будет, но и рассчитывали на то, что там уровень будет соответствующий качеству. Да, то есть, в принципе, за эти деньги нормально. Смысл был море замечательное, поэтому менять что-то, все равно мы туда приходим только ночевать. А покушать здесь есть где и так найти покушать, поэтому ничего страшного.
На данный момент, по словам администрации МВО, объект находится на базе Госкомимущества. Корпуса санатория давно не ремонтировались. Инфраструктура явно напоминает о временах СССР. Однако, каждый гость нашей страны индивидуален. Для многих именно санаторий МВО стал излюбленным местом и подошел для семейного комфортного отдыха. Нам наш номер полулюкс очень нравится. Он на 13 этаже, и такой обзор прям на море. Вид очень красивый на горы. Очень нравится столовая, очень. Вот большие порции готовят, видно, с душой и с таким вниманием. Большие, вкусно, по-домашнему. По цене я была приятно удивлена. Цены вообще практически не изменились. Буквально копейки. Просто по сравнению с настоящей обстановкой, тяжелой такой в стране, я была уверена, что цены будут намного выше. Вот, персонал замечательный, корпус замечательный, культурные мероприятия прекрасные. Парк, сами видите, какой здорово. Я всем рекомендую. Есть номера, где более благоустроенные. Есть номера по материальному положению. То есть кто-то может себе позволить дорогие номера, кто-то может себе немножечко подешевле номера. Но не страшно. Даже если номер с обычной мебелью, все комфортно, чисто. Очевидно, что уже сейчас туристический сезон 2022 года можно назвать весьма успешным. Из года в год количество желающих посетить страну души и, что немаловажно, вернуться сюда снова только растет. И это не может не радовать. Рада Чачава, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. В Сухуми у 10-й школы заменяют тротуарную плитку и бордюры. Ремонтные работы ведутся за счет средств столичной администрации. Все подробности в репортаже пресс-службы администрации города Сухум. У старейшей абхазской школы, горской школы номер 10, состояние тротуара давно было удручающее. Столичная администрация еще в прошлом году планировала обновить плитку, но по объективным причинам пришлось отложить работы. Тогда основные силы были направлены на борьбу с пандемией и на устранение последствий стихии и наводнений по городу. И вот в августе муниципальное предприятие благоустройства приступило к ремонту. Работы на этом участке улицы Аяйра планируется завершить к началу учебного года. В данное время рабочие производят демонтаж старой плитки и вывоз мусора. Глава администрации Сухума побывал на месте проведения ремонтных работ. Он поинтересовался у руководителя благоустройства Саида Курипа состоянием подземных коммуникаций, не повреждены ли они. Это важно обнаружить на данном этапе работ, чтобы в дальнейшем не пришлось ломать новую плитку, подчеркнул мэр. Чтобы больше не возвращаться на этот квартал, у нас сделать капитально. Это у нас известная 10-я школа, которую мы очень любим, я в том числе заканчивал ее. Такое безобразное состояние перед нашей известной школой было недопустимо, и мы изыскали эти средства, это средства городского бюджета, вот, собрали денег. Вот эти две стороны данного квартала будут полностью восстановлены. Восстановлением занимается наш МУП благоустройства. Бюджет приблизительно чуть более 2,5 миллиона рублей на 2 квартала. Будет вложена новая плитка, очень надеюсь, что будет приличный вид и проведем его. Хорошее предложение тех кварталов, которые идут перед началом школы по улице Аяйра. В прошлом году хотели это сделать, но в прошлом году у нас это дело не получилось. По известным причинам стихия, потом были основные силы направлены на борьбу с пандемией, поэтому в прошлом году мероприятие сорвалось. Потом посмотрим, что будет здесь по деревьям, по высадке. Может быть, где-то придется добавить зеленую часть, подкорректировать центральный вход. Посмотрим, как его обыграть. То есть работы будут еще продолжаться. Беслан Эшба также поручил выяснить у руководителя СУЭС, возможно ли проложить под землю воздушные кабели, которые из-за своей громоздкости портят общий внешний вид школы. Столичная администрация отремонтирует весь квартал у 10-й школы. Будут заменены тротуарная плитка и бордюры по обе стороны дороги. А красивый стрит-арт по сюжету картин художников Белецких напротив горской школы будет подсвечен, чтобы и в ночное время прохожие могли любоваться изображениями героев нарского эпоса. По городу Сухум проводятся и другие ремонтные работы по благоустройству тротуаров. Так, по улице Гуля на одном отрезке напротив Генеральной прокуратуры тротуар уже приведен в порядок, а на другом отрезке у Абхазфармации идет процесс укладки плитки. По улице Гуля, где Генеральная прокуратура, напротив, там уже восстановлена тротуарная плитка, уложена. Вот. Там не хватило денег, сэкономленных по дорогам по инвестпрограмме. Там мы тоже участвуем городскими деньгами и дозавершаем квартал, который в районе нашего так называемого аптекоуправления. Да, если кто-то заметил, там тоже ведутся работы.
вот этот конец заканчиваем уже за счет городских возможностей. Столичная администрация планирует также до конца года заменить тротуарную плитку и бордюры по улице Гуля в районе Ботанического сада. Амрамич Алексея Гухава, пресс-служба администрации города Сухум. 11 августа с 11 до 17 часов в связи с ремонтно-профилактическими работами будут отключены подстанции ГАЛ-110 и ГАЛ-35, сообщает пресс-служба Черноморэнерго. С 5:30 до 7:30 утра в связи с очисткой трассы будет отключена воздушная линия Очимчера. Без подачи электроэнергии останутся Сухумский, Гудаутский и Гагарский районы, а также город Сухум, кроме абонентов подстанции Епит. И в конце выпуска прогноз погоды. По сообщению Гидрометцентра, в четверг, 11 августа, на территории Абхазии ожидается облачная погода с прояснениями. Ночью и утром местами кратковременный дождь разной интенсивности с грозой. Туман. Температура воздуха ночью плюс 18-23, днем 26-31 тепла. Температура морской воды плюс 26. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.